Перед началом ролика я хочу, чтобы вы подписались на мой канал. И побыстрее, иначе автоботы захватят мой канал. История начинается с ссоры старшеклассника. Он живет с женщиной, которая постоянно работает в своей комнате. Когда раздается звонок в дверь, он открывает ее, и на пороге появляется девушка-курьер с огромной коробкой. В коробке находится огромный гроб с письмом от его отца из Египта. В письме говорится, что внутри находится очаровательная мумия, но Сора не верит, думая, что она может быть страшной, потому что его отец постоянно присылает ему опасные вещи. Однажды он прислал ему талисман на удачу, но тот попытался его ударить. В другой раз проклятую куклу Даруму. И даже куклу, которая отгоняет зло, но вместо этого приносит неприятности. Зная своего отца, Сора беспокоится, что милая мумия тоже может попытаться его убить. Когда гроб начинает трястись, Сора хватает пресс для бумаг, чтобы защититься от мумии. В этот момент гроб открывается, и из него вылезает крошечная и милая мумия, которая пугает Сору. Хоть она и маленькая, Сора не хочет расслабляться, потому что она может причинить ему вред. Он использует вешалку для одежды, чтобы затолкать ее обратно. Затем ему удается вернуть мумию в гроб. Когда он закрывает гроб и думает о том, чтобы отправить мумию обратно в Египет, из нее начинают течь слезы. Маленькая мумия плачет. Сора вытирает слезы с пола. Мумия хочет помочь, но Сора не дает ей двигаться дальше. Она прячется, потом возвращается и стучит по блокноту, как будто это дверь. Сора не уверен, что мумию можно оставить, поэтому он говорит ей, чтобы она возвращалась в гроб. Но мумия не хочет уходить. По-своему, мумия показывает, что хочет остаться и помогать Соре по дому. Сора говорит мумии, что из-за своего маленького размера она не сможет сильно помочь, и у маленькой мумии на глазах появляются слезы. Тогда он разрешает ей попробовать помогать по дому, но, как и ожидалось, у нее ничего не получается. И маленькая мумия намочила себе подгузник. Сора вытирает ее полотенцем. Теперь Сора не знает, что с ней делать. Он читает письмо отца, в котором тот написал все, что знает о мумии, и предупредил, чтобы он не снимал бинты. Сора читает книгу о мумиях, но те, что описаны в книге, совсем не похожи на эту. Бедная мумия снова начинает плакать, и Сора решает оставить ее. Но если он собирается о ней заботиться, то ей нужно дать имя. Сора думает, как ее назвать, и тут появляется его собака Пача. Он обнимает Пачу, и собаке становится хорошо, и она начинает лаять. Увидев, что Пача рад Соре, мумия тоже хочет, чтобы ее обняли, и начинает лаять, как Пача. Сора удивляется, что мумия умеет лаять. Она подбегает и прыгает на Сору. Он пытается поймать мумию, чтобы она не упала, но она прячется под его шапкой. Сора опускает Пачу, чтобы поймать мумию, но Пача начинает лаять от ревности, и Соре приходится держать его на руках. Мумия замечает это и снова лает, чтобы привлечь внимание Соры, но Пача злится и лает на мумию. Они оба начинают лаять друг на друга, пока Сора пытается их успокоить, думая, неужели эти двое когда-нибудь поладят. Вдруг он вспоминает, что должен дать мумии имя, и называет ее Май. Получив имя, Май очень радуется, что останется здесь. Он подходит к Соре и трется об него щеками, показывая, что он счастлив. Теперь Сора показывает Майкуну, как пить воду, но у него не получается, и он весь намокает. В итоге Сора дает Майкуну пить из бутылочки, которая подходит ему по размеру. В это время Пача подходит к Соре со своей миской, прося еды. Но Сора вдруг начинает волноваться, потому что не знает, чем накормить Май. Пока Пача ест собачий корм, Май наблюдает за ним, а Сора пытается найти, чем накормить Май. Когда он заканчивает готовить, то замечает, что Май ест собачий корм из миски Пачи. Он останавливает Майкуна и пытается дать ему огурцы, но тот отказывается. Зато Майкуну нравятся яблоки и лапша. Сора записывает, что Майкуну нравится есть. Когда Сора ненадолго отходит, он возвращается и видит, что Май мирно спит рядом с Пачай. Похоже, они подружились. В школе Сора радостно рассказывает своему другу Тазуки, что папа прислал ему крошечную мумию и приглашает его к себе домой познакомиться с Майкуном. Когда они возвращаются домой, Сора видит, что Май полностью высох и начинает паниковать. Но потом он дает ему немного воды, и Май быстро приходит в себя. Тазуки поражен, потому что, как и Сора, он понятия не имел, что мумии могут быть такими. Сора говорит Тазуки, что это его друг. Но Мэй немного боится Тазуки и не хочет, чтобы тот к нему прикасался. Похоже, Мэй-кун немного трусоват, поэтому, наверное, он осторожничает с новым человеком. Позже Сора решает принять ванну и собирается сделать это один, но Мэй хочет присоединиться к нему. Сора принимает ванну вместе с ним, и малыш плавает в ванне сколько душе угодно. Но когда Сора вытаскивает его из ванны, он впитывает воду как губка и превращается в водяной шарик. На следующий день мы узнаем, что у Соры проблемы в школе. Его друг Тазуки предлагает ему списать домашнее задание, которое он потом заберет. Но придя домой, Сора с удивлением видит, что Мэй снова сухой. Он дает ему воды, и Мэй снова в порядке. Сора удивляется, почему Мэй постоянно высыхает. Что же, эта загадка будет разгадана позже. Сейчас Соре нужно приготовить ужин, и Мэй хочет помочь. Он пытается взять нож, который слишком большой для него. Сора делает маленький нож и дает ему, который Мэй очень нравится. Мэй очень рад помочь и начинает резать овощи, которые ему дал Сора. Но когда он на секунду отворачивается, Мэй поскальзывается и чуть не падает.
Сора быстро его ловит, но сам немного ударяется. Мэй-кун чувствует себя виноватым и начинает плакать. Сора успокаивает его, говоря, что все в порядке, и Мэй успокаивается и начинает тереться о палец Соры. Ужин готовится, и Кит чувствует запах из своей комнаты, где она все еще работает. После этого Сора переписывает домашнее задание, а Мии пытается помочь, переворачивая страницы, но случайно мнет тетрадь Тазуки. Поэтому Сора делает маленькую тетрадь только для Мии. И тут появляется Тазуки. Сора возвращает ему тетрадь и идет за закусками. Май боится оставаться с Тазуки наедине. Когда Сора возвращается с закусками, он видит, что Май все еще боится Тазуки. Когда Сора говорит, что закуски выглядят аппетитно, Май думает, что он хочет его съесть. Сора снова оставляет Мая с Тазуки. Тазуки хочет прикоснуться к Маю, поэтому предлагает ему кусочек закуски. Но Май думает, что Тазуки хочет откормить его, чтобы съесть, и начинает дрожать и плакать от страха. Это еще больше разжигает любопытство Тазуки. Наконец он хитростью заставляет Мая подойти ближе и хватает его. Он пытается снять бинты с Мая, чтобы посмотреть, что под ними. Но Сора бьет его. Сора показывает, что может быть очень заботливым и даже немного пугающим, когда захочет. Но, возможно, в этом есть смысл, ведь бинты Мая похожи на человеческую кожу. Чтобы все исправить, Сора дает Тазуки собачий корм. Тазуки использует корм, чтобы извиниться, и Май подходит ближе, берет корм и начинает тереть палец Тазуки, показывая, что прощает его. Теперь они друзья. Тазуки стыдно, что он играл с чем-то таким милым. Во время чаепития Сора говорит Тазуки, что хочет взять Мая в школу, чтобы он не засох. Тазуки думает, что Сора шутит, но тот серьезен. На следующий день во время урока Май пытается выбраться из сумки Соры и мешает ему заниматься. После урока Сора говорит Маю вести себя в школе как плюшевая игрушка, и Май обещает так и делать. Но когда он хочет положить Мая на парту, то чихает. Это заметила девочка из их класса по имени Аса. Ей это показалось забавным, и она сказала, что никогда не слышала, чтобы плюшевая игрушка чихала. Это заставило Сору и Тазуки волноваться, что их поймают. Сора сделал вид, что это он чихнул. Он вдруг начал трогать Май, и Сора сказал ей, что одолжит ее. Затем он быстро сделал несколько плюшевых игрушек, похожих на Май. Но из-за путаницы Аса случайно взяла настоящую Май-кун. Поняв это, Сора бросился искать Асу. На уроке физкультуры Аса оставила Май в своем шкафчике. Сора и Тазуки решили спасти ее. Май-кун решил сбежать и вернуться к Соре. Он выбрался из шкафчика, пролез через дыру в стене и попал в вентиляционную шахту. Там он встретил большую крысу, которая начала за ним гоняться. Сора и Тазуки продолжали искать Май на уроке физкультуры, и хотя они встретили Ису, не заметили Май. Сора торопился закончить гонку, поэтому бежал быстро, чтобы поскорее ее закончить и продолжить поиски Май. Тем временем Май все еще убегала от крысы. Сора уже знал, что Иса оставила Май в раздевалке, поэтому он решил пойти туда. Неожиданно Май выбежала из кустов, все еще убегая от крысы. Пока Сора держал Май, Тазуки поймал крысу. Он сказал, что Май не нужно притворяться плюшевой игрушкой. Сора обрадовался, что нашел Май. Позже Аса поговорила с Сорой и сказала, что потеряла плюшевую игрушку, которую он ей подарил. Но на этот раз Сора дал ей настоящую игрушку, и она была счастлива. На следующее утро мы наконец-то познакомились с женщиной, с которой живет Сора. Сора выходит из дома, выбрасывает мусор и с удивлением видит, что в его коробке для бенто лежит собачий корм. Когда Сора возвращается, она спрашивает, зачем ему собачий корм. Она расстраивается. Сора успокаивает ее, гладит по голове и говорит, что корм для Май-куна. Затем он знакомит ее с Май-куном, и мы узнаем, что она тетя Соры, Кейт. Кейт не удивляется, что теперь с ними живет крошечная мумия. Но когда Сора рассказывает о большом гробу, в котором появился Май-кун, она очень радуется. Она с радостью обнимает гроб и говорит, что всегда хотела его заполучить. Сора опаздывает в школу, поэтому он идет туда с Май-куном и заболевает. У него, видимо, простуда, и он остается дома, закрывшись в своей комнате, чтобы не заразить остальных. Он просит у тети воды, но из-за жара не может открыть дверь. Тетя Соры заходит в комнату через окно, надев противогаз для защиты, а у Май-куна вместо маски пластырь. Тем временем Сора выгоняет их из комнаты, потому что ему очень плохо. Тетя Соры оставляет Май-куна с Пачая и говорит, чтобы он оставался там, пока она будет готовить. Она дает ему платок Соры, чтобы он согрелся. Но Май-кун скучает по Соре и плачет, закрыв лицо руками. Тем временем Сора, весь в поту, выходит из комнаты, чтобы переодеться. Он слышит крик Кейт и бежит к ней. Кейт показывает ему Май-куна, который снова обезвожен. Мы наконец узнаем, почему Май-кун обезвожен, когда Сора возвращается в школу. Бедный малыш так скучает по Соре, что каждый день плачет, когда остается один. Понимая это, Сора прижимает Май-куна к себе, но спотыкается из-за жара. Теперь, когда он с Сорой, Май-кун чувствует себя хорошо, потому что не должен быть далеко от него. Немного отдохнув, Сора просыпается, когда в комнату заходит Цуки с лекарствами и едой. Цуки пришлось немного помочь, потому что Кида вызвали на работу.
Сора просит Сузуки покормить Пачу, а Майкуна приготовить ужин. Майкун выглядит таким милым, когда ест. Ночью, когда у Соры поднялась температура, Майкун пытается намочить тряпку, но падает. Маленький мумия слишком мал, чтобы донести тряпку до миски с водой, поэтому он забирается туда и набирает воду, падая в миску. Он становится тряпкой для Соры, лежащей у него на лбу. Он повторял это всю ночь. На следующее утро Сора просыпается и обнимает Майкуна, уверяя его, что с ним все в порядке. Однако Майкун чихает, потому что сегодня он простудился, проведя всю ночь мокрым, чтобы охладить Сору. Майкун заболел и лежит под одеялом, но потом просит Сору вынести его на улицу. Но Сора говорит, что на улице холодно и Майкуну станет еще хуже. Най подходит к окну, отчаянно желая выйти на улицу. Сора сделал для Майкуна маленький шарф и шапку, чтобы не замерзнуть. Когда он открывает окно и опускает Майкуна, тот прыгает и идет к земле, начиная копать. Несмотря на все его усилия, этого недостаточно. Сора, наблюдая за ним, не понимает, зачем Майкун это делает. К счастью, Пачай приходит на помощь и быстро роет яму. Майкун подбегает к ней и прыгает внутрь. Сора удивлен и не знает, что делать дальше. Он ждет, но из-за холода начинает чихать. Пачай подталкивает Сору внутрь и ждет, когда Мии-кун вылезет. Тем временем Тедзуки чувствует себя одиноко в школе без Соры, и за ним кто-то идет. Что касается Соры, прошло уже много времени, а Мии все еще нет. Даже Пача, кажется, волнуется. Сора обнимает Пачу и спрашивает, что ему делать. Эта ситуация сильно влияет на Сору, и он вспоминает, как в детстве пытался помочь умирающей птице. Тедзуки всегда был более зрелым из них двоих. Он предупреждал Сору, что если тот попытается помочь птице, то сам пострадает, когда птица умрет. И когда птица умерла, Сора плакал. Его отец пришел и утешил его. Теперь Сора тоже очень волнуется. Но вдруг Мии-кун выскакивает обратно. Похоже, мумиям просто нужно хорошенько поспать, чтобы прийти в себя. Сора очень рад. Но у Мии-куна начинает урчать в животе, он голоден. Сора дает ему что-нибудь поесть и смотрит, как милый маленький мумия ест. В тот вечер Кит пришел домой к ужину и принес много полезной еды для Соры и Мэй, зная, что они болели. Она предложила приготовить ужин. Но когда она надела очки, мы увидели ее с другой стороны. Когда она надевает очки, она становится более милой. Но Сора находит это немного пугающим. Ная пытается снять с нее очки, но Кит ее останавливает. В этот момент входит Тедзуки. Он даже не удивляется. Он просто снимает очки и дразнит ее. Позже они все вместе хорошо поужинали, и Майкун с удовольствием съел свою любимую лапшу. Когда Тазуки уходил, Сора поблагодарила его за заботу, пока он болел. Тазуки ответил, что ты мне как семья, и это показывает, насколько они близки. Ночью Сора пишет о маленькой мумии в своем дневнике наблюдений, пока Май спит, свернувшись калачиком под одеялом, и выглядит при этом очень мило. Тазуки продолжает идти домой, но вдруг слышит, что кто-то идет за ним. Он останавливается и просит, чтобы этот кто-то вышел, и оказывается, что это малыш Ани. Тазуки тут же представляет себя с Ани, воображая, как Ани вырастет. Сцены были невероятно забавными. Большой мускулистый Ани и Тазуки обычного роста. Контраст был слишком сильным. Тазуки пошел дальше, но Ани продолжал идти за ним. Тазуки сказал, чтобы Ани уходил, и отправил его к дому Соры, если ему холодно, дав нужные указания. Ани кивнул, будто понял, и Тазуки ушел. Когда Тазуки вернулся домой, он сразу пошел в свою комнату. Когда Тазуки открывает дверь, мы видим, что бедный Ани дрожит у его окна. Тазуки спрашивает, зачем Ани пришел сюда, когда он сказал ему идти к Соре. Он закрывает шторы и говорит: «Я тебя не впущу, иди куда-нибудь еще». После того, как он принял душ, в комнату заходит его сестра и просит помочь с домашним заданием. Когда он помогает ей, он садится в своей комнате и видит, что Ани все еще там. Тогда он решает впустить Ани, и бедный парень выглядит потрепанным. Пока он ходил за едой для Ани, он обнаружил, что Ани уже спит в его кровати. Дзуки отодвинул его, сказав, что сначала нужно принять ванну, потому что он весь грязный. Ани запрыгнул в его чашку с горячим чаем, думая, что его там помоют. Дзуки положил на него холодный компресс и назвал его глупым. Позже маленький Ани спит рядом с Дзуки в его кровати. На следующее утро Дзуки просто выбрасывает его, сказав, чтобы он больше не приходил. В школе во время обеда Дзуки рассказывает Соре, что произошло прошлой ночью, когда он увидел, что за ним идет ребенок Ани. Тем временем Мэй-кун наслаждается обедом. Сора говорит Дзуки, что они, возможно, выгнали после последнего фестиваля Субботи, и он просто бродил один. Сора убеждает Дзуки оставить Ани у себя. Но Дзуки говорит, что уже сказал Ани, чтобы тот уходил утром, и ему было грустно из-за этого. Чтобы Дзуки стало легче, Сора делится с ним печеньем. Позже ночью, когда Дзуки возвращается, он снова видит Ани за окном. Он впускает его, но на следующее утро снова выгоняет. Однако Ани продолжает приходить, и Дзуки даже кормит его, хотя каждое утро выбрасывает.
Почему Дзуки выбрасывает его, хотя заботиться о нем, мы узнаем позже. Теперь его сестра тоже знает об Ани и спрашивает, почему он не дал ему имя. На следующий день он рассказывает Соре, что Ани теперь живет у него. Поэтому Сора приглашает его к себе домой, чтобы Ани мог поиграть с Маи-куном. Услышав это, Дзуки начинает думать об Ани. Он вспоминает, как нашел Ани, грязного и со шрамами на теле. В тот момент Цуки вспомнил, как впервые встретил Сору. Сора был совсем один, и когда Цуки подошел к нему, он заметил рядом с ним духа. Сора объяснил, что эти существа делятся информацией о людях, которым они доверяют, с другими духами, и появляются только тогда, когда людям нужна помощь. Возможно, поэтому Цуки стал чаще видеть этих существ. Раньше он нашел раненого дракона и решил позаботиться о нем. Теперь же с ним живет Ани. Сегодня, когда Цуки вернулся домой, Ани был в плохом настроении. Ани немного ревнивый. Он нашел куклу Цуки и ждал его, а когда Цуки пришел, спросил, кто это. Цуки отдал ему куклу, но Ани просто выбросил ее и с облегчением вздохнул, что он единственный для Цуки. На следующий день Цуки привел его к Соре, чтобы они могли поиграть с Мии-куном, их первая встреча. Сначала Ани немного побаивался Мии-куна. Когда Май-кун попытался подойти к нему, Ани убежал. Но через некоторое время они начали играть в догонялки, и Пачай тоже присоединился к ним. Теперь они, кажется, лучше ладят друг с другом. Ну, у Май-куна появился новый друг. Пока Май и Ани проводят время вместе, Сора спрашивает Цуки, как он назовет малыша Ани. У него должно быть нормальное имя, если он собирается о нем заботиться. После нескольких попыток дать ему человеческие имена, Цуки решил назвать его Конни. Услышав, что его зовут Конни, мальчик Ани показывает Тазуки большой палец вверх, показывая, что ему нравится это имя. Чтобы отпраздновать их новую дружбу, они решают приготовить суши-роллы. Найк уже неплохо в этом разбирается, так как помогал раньше. Но Конни нужна была небольшая помощь. После многочисленных попыток Конни показывает Тазуки лучший ролл, ожидая его одобрения, и кладет его Тазуки в рот. Забавно. В итоге Тазуки и Сора делают суши-роллы, похожие на Ани и Майкуна. Они пробуют их, и Ани показывает большой палец вверх, показывая, что ему нравится. Глаза Майкуна наполняются слезами радости, и Сора успокаивает его. Они возвращаются домой. Когда Тазуки заходит в свою комнату, он видит, что Ани спит с плюшевой игрушкой Майкуна, которую он вчера выбросил. Кажется, Ани уже скучает по своему новому другу Майкуну, и во сне он выглядит очень мило. Внезапно он просыпается, и Тазуки говорит, что пора идти в ванную. Ани притворяется, что спит, и начинает храпеть. Тазуки просит его перестать, но Ани храпит еще громче. Но когда Тазуки называет его по имени Конни, он тут же просыпается и пинает Тазуки по пальцам. Тазуки понимает, что Конни просто хотел, чтобы его называли по имени, и немного дразнит его, а Конни пинает его в ответ. На следующий день, когда Май смотрел в учебник, он вдруг выглянул из-за парты. Сора говорит ему оставаться внутри, чтобы его никто не увидел. Вдруг Сора замечает ящерицу на парте Тазуки и спрашивает, откуда она взялась. Тазуки берет ее в руки и говорит, что она не настоящая. Оказывается, это сделал другой одноклассник, который хотел напугать Тазуки. Видя, что Май заинтересовался ящерицей, Сора берет игрушечную ящерицу у своего одноклассника. Во время перемены Май радостно играет с ящерицей, обматывая ее бинтами. Он подбегает к Соре, чтобы показать ему, но Сора говорит, что бинт сползает с хвоста. Ния пытается закрепить бинт, но у него не получается. Сора успокаивает его, говоря, что ничего страшного, просто нужно немного потренироваться. Тем временем одноклассник Соры придумывает новую шутку, но вдруг сталкивается с другим мальчиком. Игрушечная ящерица выпадает у него из рук и падает перед А. Мальчик так испугался, что убежал. По дороге домой одноклассник А спрашивает, почему он так испугался игрушечной ящерицы. А отвечает, что даже если это игрушка, он все равно не любит ящериц. Мы видим Сору, который только что пришел домой с Маем, но не может найти свою собаку. Он заходит в комнату тети, чтобы проверить, там ли Пача. Вдруг он слышит шум из шкафа. Открыв его, он видит, что Пача мирно спит внутри. Позже Сора говорит Майкуну, что пойдет за продуктами и скажет, когда вернется. Он спрашивает Мая, может ли он остаться дома и не плакать, пока Сора будет в магазине. Взамен Сора обещает прочитать ему 2 сказки на ночь. Май радостно соглашается. Он машет рукой на прощание, и Сора уходит в магазин, думая, что скоро вернется. Сцена меняется на Аса. Она приходит домой и, войдя внутрь, находит письмо от мамы, в котором говорится, что она ушла за покупками. Аса идет в свою комнату. Когда она вошла, то увидела там маленького дракончика. Она замерла и смотрела, как дракончик летает и прячется под одеялом. Дракончик растерянно метался, не понимая, почему девочка просто стоит на месте. Внезапно она пришла в себя и поняла, что это ящерица. Она испугалась и заплакала, потому что боялась ящериц. Дракончик дал ей игрушку, чтобы успокоить ее, но она убежала и, возможно, упала с лестницы. Дракончик полетел за ней, чтобы проверить, все ли с ней в порядке. Но Аса испугалась еще больше и побежала к маме. Но потом поняла, что мамы нет дома.
Увидев, что дракончик идет за ней, она начала кидать в него вещи, в том числе большой стол. Она думала, что он убежал, но когда увидела его рядом с собой, то испугалась еще сильнее и закричала. Сора вернулся из магазина и посмотрел на часы, надеясь, что Наюн справится одна. Вдруг он услышал шум из дома и удивился, что там происходит. Потом из дома выбежала Аса, крича и врезавшись в него. Она была так напугана, что не могла нормально говорить. Сора велел ей глубоко вдохнуть и объяснить, что случилось. Она рассказала ему про ящерицу и попросила поймать ее. Сора зашел в дом и удивился, увидев беспорядок. Аса сказала, что устроила его, чтобы прогнать ящерицу. Сора пошел дальше, думая, что ящерица могла застрять под коробкой из-под обуви, и ему стало ее жалко. Мэй ждал, когда Сора вернется из магазина, потому что ему не нравилось, когда они расставались. Сора искал ящерицу и нашел что-то оранжевое в коробке. Он достает его, и это оказывается маленький дракон. Сора спрашивает, не о нем ли она говорила, но дракончик еще больше пугается и падает. Дракон пытается знаками объяснить Соре, что Асса упала с лестницы, когда убегала от него, и повредила ногу. Сора спрашивает, не ушибла ли она колено, и дракончик, кажется, беспокоится за нее. Асса вспоминает все и понимает, что дракончик пошел за ней, потому что беспокоился. Она извиняется перед дракончиком за свои действия, и он в ответ дарит ей цветок, показывая, что все в порядке. В этот момент она обнимает дракончика, извиняясь и благодаря его за заботу о ней. Затем Сора вместе с дракончиком идет домой. По дороге Сора рассказывает ей, что у него тоже есть питомец, похожий на дракончика, и спрашивает, не будет ли она против, если он пригласит Тазуки. Она соглашается и спрашивает, дружат ли Тазуки и Сора. Сора говорит, что они дружат с детства, и вспоминает их прошлые воспоминания. Когда они были маленькими, Тазуки всегда приходил поиграть с ним, когда он был один. В средней школе Тазуки всегда был рядом, и они много времени проводили вместе. Казуки выглядит холодным, потому что он сдержанный, но на самом деле он всегда был очень добрым. Тем временем дома маленькая мама ждет Сору. Вдруг он слышит голос Соры и бежит к нему. Асса в замешательстве, потому что Сора приносит в школу ту же самую мягкую игрушку. Майкун замирает, не зная, стоит ли ему вести себя как мягкая игрушка или нет. Из глаз бедного Майкуна начинают капать слезы. Сора нежно обнимает Майкуна, чтобы успокоить его. Потом Сора все объясняет Асе. Пока Майкун и дракончик знакомятся друг с другом. Иса была поражена и чувствовала себя так, будто попала в книгу сказок, где существуют драконы и мумии. Сора сказал ей, что они существуют на самом деле, но люди не знают об этом, потому что некоторые охотятся на них ради наживы. Он посоветовал Асан никому о них не рассказывать. Пока Майкун и дракон весело играли, пришел Цуки. Сора хотел завязать Цуки глаза, чтобы сделать сюрприз, но дракон вышел и испортил все, потому что он и был сюрпризом. Сора сказал, что Цуки всегда хотел увидеть дракона. Увидев дракона, Цуки вспомнил раненого дракона, которого он видел раньше. Теперь они все сидели со своими духами-хранителями. Предложила дракону мясо, но он отказался есть. Она пыталась предложить ему другую еду, но он продолжал отказываться. Не знала, что ему дать, потому что он все отвергал. Тогда Майкун попытался дать дракону собачьего корма. Услышав шум, тетя Соры вышла из гроба и удивилась, увидев, что Сора привел с собой девушку, а не новых существ. Майкун в итоге устроил беспорядок с ягодами. Наконец они узнали, что дракон может есть. Пришло время дать ему имя, которое уже придумала Иса. Иса. На следующий день в классе, разговаривая с одноклассниками, Иса чуть не сказала, что ее дух-хранитель Исао. Но она вспомнила, что Сора просил никому не говорить, и они оба вздохнули с облегчением, что она ничего не сказала. По дороге домой Цуки напомнил ей, что она чуть не выдала секрет о своем драконе, и она извинилась за это. Тацуки говорит, что может рассказывать об Исао, когда захочет. Она очень счастлива и делится всеми милыми моментами, которые у них были. Сора говорит, что может присоединиться к ним во время обеда, и они смогут больше поговорить о своих духах-хранителях. Дома Сора говорит своей тете, что Тацуки придет в воскресенье, чтобы их духи-хранители могли поиграть вместе. Вдруг Майкун странно себя ведет, лежа на столе. Оказывается, у него чесалась спина, и Сора почесал ее. Тетя говорит, что Майкун больше похож на младшего брата. Сора смотрит на него и соглашается, рассказывая о таких случаях. Когда он оставил Мэй с чая и пошел за бельем, зазвонил телефон. Услышав, что Мэй забрался на стол, чтобы ответить на звонок, Сора взял трубку и начал лаять в ответ на женщину, которая звонила. Сора извинился, объяснив, что это его собака. В другой раз, когда он убирался в ванной, Мэй попытался помочь, но поскользнулся на полу и поранился. Тетя улыбается и говорит, что Мэй больше похож на того, о ком заботится, чем на того, кто заботится сам. Эти слова ранили Майкуна, и он выглядит подавленным. В воскресенье Мэй радостно обнимает своих друзей, когда они встречаются. Сора, Тацуки и Асур разговаривают, а Мэй и они летают на спине у дракончика. Тацуки удивляется, увидев, как летает маленький дракон.
Аса говорит, что хочет им кое-что показать. Это письмо от Исао. Они удивляются, что дракон научился писать. Похоже, дракон очень умный. Тазуки думает научить его писать по-английски. Сора считает, что дракон не сможет этого сделать. Но Тазуки начинает учить его писать по-английски. Когда он пишет свое имя мелом на бумаге, Тазуки удивляется, как быстро дракон учится. Они смотрят на своих духов-помощников и видят, что дракон учит других. Маленькая мумия протягивает Соре письмо. Сора берет его, и серьезное выражение лица Асы заставляет ее осторожно открыть письмо, предполагая, что там может быть что-то важное. Когда Сора открывает письмо, ее лицо светлеет, и она радостно говорит, что это очень мило. В письме написано «Всегда вместе». Аса вспоминает, как Изао впервые подарил ей письмо. В нем было написано «Спасибо тебе за все». Она была потрясена. Сора понимает, почему Аса посоветовала ей осторожно открыть письмо. Они смотрят на Конни, которая что-то пишет для Тазуки. Тазуки думает, что Конни напишет название какого-нибудь блюда и шутит, что его дух-помощник не очень умен. Конни подходит к Тазуки и протягивает ему письмо. Тазуки думает, что это может быть просьба о еде, но оказывается, что Конни написала «Что ты думаешь?». Тазуки отвечает «Я не знаю» и снова начинает дразнить Конни. Конни пинает его в ответ. Аса наблюдает за ними и немного беспокоится, что Конни может пораниться. Но Сора говорит ей не волноваться, потому что Тазуки так выражает свою любовь. После обеда Аса помогает Соре мыть посуду, но у них заканчивается мыло. Сора просит ее взять еще в нижнем шкафчике. Открыв его, она находит спрятанное письмо от мисс. Они понимают, что их духи-помощники, возможно, спрятали эти письма по всему дому. Тазуки тоже нашел письмо от Конни раньше. Они решают поискать письма. Сын открывает потайную комнату, но Сора не дает ему заглянуть туда, потому что там хранятся опасные предметы, например, кукла Дарума, которую прислал его отец. Они продолжают искать в других местах и в итоге находят много писем. Конни находит мандрагору в саду и вытаскивает ее из земли, от чего раздается оглушительный звук. Сора быстро закрывает ей рот скотчем, чтобы она замолчала. Аса спрашивает, зачем он хранит эту мандрагору. Сора говорит, что отец подарил ее ему давным-давно. Если услышать ее звук, можно умереть, и она может разрушить целый город, но его тетя использует ее как будильник, чтобы просыпаться по утрам. В этот момент мандрагора быстро отползает к стене и убегает. Они начинают ее искать. Когда Сора замечает ее, мандрагора прыгает в реку. Они бегут к реке, чтобы поймать ее. Конни пытается помочь, прыгнув в реку, но у него ничего не получается. Затем Май пытается сделать то же самое, но падает в грязь. Он видит, что скотч на мандрагоре вот-вот отклеится. Маленький дракончик летит за ней и приносит ее обратно. Все хвалят Исао за помощь. Но Мао опускает голову и прячется под кофтой Соры. Потом Сора сажает мандрагору обратно в сад, и все чувствуют облегчение. Сора смотрит на всех существ, и Майкун немного грустит. Он накрывает Конни одеялом, потому что тот замерз после падения в реку, а потом вытирает ему нос. Увидев, что Май заботится о Конни, Сора понимает, что имела в виду его тетя. Май больше заботится о других, чем о себе. Это осознание не давало мне покоя все это время, потому что он хочет больше заботиться о других. Сора улыбается, понимая это, а Мэй озадачена его улыбкой и идет по тропинке. Вечером маленькая мумия машет на прощание своим друзьям после веселого дня, проведенного вместе. Они начинают махать обеими руками, и Конни падает, не удержавшись. Позже, когда они принимают ванну, Сора улыбается, увидев надпись «Всегда вместе», которую Мэй-кун написала на зеркале. Мэй радостно плещется в ванне. Аса думает, не принять ли ей ванну, но ей лень. Иса ждет, когда она решит, и в итоге идет в ванну сам, потому что Аса долго не решается. Когда Иса наконец предлагает искупаться вместе, она уже все сделала. Конни чуть не падает в ванну с горячей водой, но Кадзуки спасает его и сам намокает. Конни достается своя собственная ванна. Вечером Сора читает сказку Мэйкуну, и тот плачет, слушая ее. Тем временем Исао проявляет заботу об Исё. Он накрывает ее одеялом, чтобы она не замерзла, и ложится рядом. Пока Тацуки спит, Конни не дает ему покоя. Он хватает его, чтобы успокоить, и Конни тут же засыпает. В следующей сцене мальчик по имени Дачи стоит в темном месте. Он пугается, когда перед ним появляются гигантские монстры. Он отступает, но они хватают его, и он начинает кричать еще громче. Внезапно Дачи просыпается посреди урока. Он оглядывается и видит, что все смотрят на него и называют его страшным. Он выходит из класса, чувствуя себя неловко. Он случайно натыкается на Сору и падает на него. Тем временем Май-кун с вожделением смотрит на вкусную еду на террасе, сидя с Тазуки и Аэса. Тазуки говорит Май, чтобы она начала есть и не ждала Сору. Когда Сора приходит, неся на спине спящего Дачия, Дзуки шутливо говорит: «У тебя там большой обед, Сора».
Сора теряет хватку. Он роняет Дачия, но его подхватывает мешок. Цуки удивляется, почему они такие сильные. Пока Мейкун ест яблоко, они узнают, что Дачию запрещено появляться в кабинете медсестры после того, как он потерял контроль над собой. Когда медсестра накрывает его одеялом, она замечает, что Дачию снится очень плохой сон. Он просыпается, кричит и пытается ударить свинью, но Сора спасает ее. Увидев поврежденные руки Дачия, Сора пытается помочь, но получает предупреждение. Это злит Тазуки, и он противостоит Дачию. Глядя в страшные глаза Тазуки, Дачий пугается. Но Сора останавливает Тазуки как раз вовремя. Дачий снова начинает плохо себя чувствовать, поэтому он уходит, и все они недоумевают, в чем его проблема. Позже Сора заходит в класс Дачия, чтобы проведать его. Когда Дачий выходит из класса, Сора дает ему повязку и просит вместе дойти до дома, даже не зная его имени. Сора узнает, что Дачий живет один в многоквартирном доме и имеет давнюю привычку ходить во сне, которая началась еще в начальной школе. Он рассказывает ему о защитных чарах, которые он хранит, чтобы избавиться от ночных кошмаров. Сора настаивает на том, чтобы посмотреть защитные чары Дачия, поэтому они идут в его квартиру, где окна полностью закрыты. Сора снимает защитные чары с окна и говорит, что тебе не нужно так много. Затем он дает Дачию рисунок Баку, существа, которое питается кошмарами, и говорит, чтобы он положил его под подушку, хотя Баку – это вымышленное существо. Той ночью Дачий кладет рисунок под подушку. Когда он засыпает, то просыпается и с удивлением видит, что рисунок Баку работает. Что-то съедает его кошмары. Но он напуган и звонит Соре, чтобы рассказать ему об этом. Сора и Майкун спешат к нему. Войдя в комнату Дачия, они с удивлением видят настоящего Баку и начинают его гладить, говоря, что он такой пушистый и милый. Затем Сора отдает его Дачию, который тоже чувствует его пушистость. Позже Дачий спрашивает, не является ли поедание Баку с нами метафорой, и Сора рассказывает Майкуну, что эти существа настоящие. На следующий день на террасе Сора рассказывает Тацуки и Исю о Баку. Пока Май ест лапшу на обед, Аси интересуется Баку и хочет его увидеть, а Сора говорит ей, что он пушистый и мягкий. И так они идут в класс Дачия, но его там нет. На следующий день его снова нет. Сора спрашивает, что случилось с Дачием и почему его нет. Через 3 дня появляется Дачи, который выглядит отдохнувшим, и говорит, что все это время спокойно спал. Затем он извиняется перед Асав за то, что чуть не ударил ее во сне, и Аса говорит, что все в порядке, она понимает. Затем она приглашает его пообедать с ними, и он соглашается. Позже на террасе Дачи и Тацуки неловко себя чувствуют, ожидая Сору и Аса на обед. Тацуки представляется и спрашивает о самочувствии Дачия и его имени, чтобы разрядить обстановку. Они чувствуют себя спокойно, когда приходят остальные, и Майкун пытается заставить их пожать друг другу руки. Най начинает лаять, и Сора понимает, что он хочет, чтобы они пожали друг другу руки. Най подтверждает это непрекращающимся лаем. Они пожимают друг другу руки, и Майкун подталкивает их, чтобы они подружились. Это вызывает у них смех. Позже Майкун и Сао и Конни встречают Баку. Они забираются на него, но он сбрасывает их, не проявляя интереса. Когда Дахая спрашивают, как он назвал Баку, он отвечает, что пока называет его Муки-Муки, но потом придумает ему подходящее имя. Пока они все были на Баку, он очень быстро подбежал к Дахаю. Позже Сора говорит ему, что Баку двигается быстрее скорости звука. Внезапно появляется Пачай, и Сора фотографирует всех духов, пока они спят. На следующий день Дахай благодарит Сору за то, что тот был рядом с ним в трудную минуту. Он благодарит Баку за то, что тот помог ему избавиться от лунатизма и ночных кошмаров. Через несколько дней Дахай просит Сору выяснить, как Баку проникает в его запертую комнату, пока он спит. Сора остается, чтобы узнать это, и они запирают Баку снаружи. Затем Дахай ложится спать и сразу засыпает. Сора, который тоже собирается спать, видит, как Дахай ходит во сне и сам открывает дверь, а потом засыпает. Баку заходит и начинает есть его кошмары. Сора удивляется, как Дахай ходит во сне, и спрашивает Баку, контролирует ли он его. Баку подтверждает это, заставляя Дахая танцевать во сне. Шокированная Сора понимает, что все это время Баку был причиной лунатизма Дахая. На следующий день, когда Иса возвращается домой с мыслью о том, что скоро увидит Исао, он видит 2 мужчин, которые обсуждают найденного во время Суцубу ребенка, они и их поиски. Придя домой, одержит Исао на руках и замечает, что Конни тоже здесь. Позже, когда они все собираются, рассказывает Сузуки, что Конни приходила к ней домой поиграть с Исао, и это может быть опасно, если он будет приходить один, ведь 2 мужчин ищут они. Поэтому Тазуки предлагает найти временную няню для детей и оставить их в безопасном месте, пока они не пойдут в школу. Сора говорит им, что у него есть на примете человек, который может присмотреть за детьми, пока они в школе. Тем временем они играют в догонялки с Баку, а прижимается к лицу Дахая, отчего тот падает вместе с Мэй. На следующее утро они приходят в нужное место. Сора обращается к статуе, благодаря ее за то, что она согласилась помочь. Иса и Дахай удивляются, что статуя умеет говорить.
Сора представляет их статуи как дедушку, который живет в храме. Аса спрашивает Тазуки, знает ли он эту статую. Тазуки подтверждает. Затем статуя рассказывает, что Сора и Тазуки помогли ему вымыть спину и сделать другие дела. Тазуки быстро затыкает статую, потому что смущен. Аса и Дахай начинают разговаривать со статуей. Неожиданно из-за спины Мэй появляется Муку-Муку, напугав Дахая. А бьет дедушку по голове, и тот ругается. Когда они собираются оставить своих духов в храме, кто-то появляется позади Соры и хватает его. Это сильно пугает Дахая, и Сору утаскивают в храм. Они подбегают к двери, открыв ее, видят Сору, который спокойно пьет чай. Он видит Дачи и говорит им, что она богиня этого места. Они благодарят ее, и Тазуки с Конни присоединяются к ним. Теперь они все вместе пьют чай. Сора говорит, что будет присматривать за их духами-хранителями, пока они в школе. Затем они идут в школу. На перемене они думают, чем сейчас занимаются их духи-хранители. После школы, когда они приходят в храм, Исао обнимает Юзу, показывая, что скучал по ней. Мэй бежит к Соре, чтобы вернуться домой, а Конни все еще играет с Баку. Сора смотрит на Мэй, которая выглядит более живой и сияющей, совсем не такой, как обычно, когда она без Соры. На следующее утро Сора оставляет Мэй-куна с другими духами в храме. Он уходит в школу, а Мэй-кун машет ему на прощание. Теперь все духи-хранители играют, а богиня храма присматривает за ними. Но, гоняясь за Конни, Муки-Муку случайно задевает дверь и приоткрывает ее. Заметив открытую дверь, Мэй заинтересовывается и видит жука. Мэй выходит и позволяет жуку заползти на себя. Богиня храма замечает открытую дверь и закрывает ее. Мэй остается снаружи и пытается постучать в дверь, но он слишком маленький, чтобы его услышали. Кто-то проходит мимо и замечает что-то. Мэй прячется, когда человек оглядывается. В этот момент появляется Они, напугав Мэй, который убегает. Они останавливает его и спрашивает, не потерялся ли он. Мэй неправильно понимает жесты Они и думает: «Ты тоже идешь наверх? Давай пойдем вместе». Мэй кивает, и Они берет его с собой. Они отвели Мэй-куна вглубь леса. Нея оглянулся, когда он должен был войти в храм, но пошел в противоположном направлении. Они дали ему большой лист, чтобы он не промок под дождем. Мэй был сбит с толку, но все равно пошел за Они. Пока другие духи спали в храме. Бог храма понял, что одного духа не хватает, и подтвердил это, пересчитав их. Мэй шел за Они, когда увидел красивую белую лису, которая пробегала мимо. Он также увидел духа в небе. Потом трое духов детей захихикали. И единорог, который прошел мимо, сверкая своей яркой спиной. Мэй был поражен, увидев их. В этот момент Они отвел Мэй в сторону, чтобы продолжить путь, и Мэй пошел за ним. Тем временем бог храма искал Мэй-куна. Они отвел Мэй-куна в дом, который находился в дереве. Когда Мэй вошел, он огляделся. Они принес воды и тряпку, чтобы вытереть спину Мэй-куна. Мэй тоже вытер Они, и ему стало хорошо. Он начал разговаривать с Они, спрашивая, живет ли он здесь один. Но Они неправильно понял его и покраснел, думая, что Мэй хвалит его красивый и просторный дом. Затем Они предложил Мэй остаться здесь, пока не закончится дождь, но Мэй подумал, что Они хочет сказать, что он никогда не вернется домой. Он испугался и заплакал. Они запаниковал и принес светящийся гриб, который должен был вывести Мэй из темного леса. Но Мэй подумал, что Они хочет заставить его съесть ядовитый гриб. Началась гроза, и Они испугался. Мэй подошел к нему, погладил по спине и снова заставил покраснеть. Мэй выглянул наружу и начал что-то говорить. Наконец-то они поняли, что Мэй-кун, возможно, не потерялся, а просто хотел добраться до храма. Увидев Мэй-куна, он сказал, что отвезет его обратно, и Мэй был рад, что его поняли. Мэй и Они вышли из храма и увидели прекрасную радугу. Тем временем бог храма все еще искал Мэй-куна. А статуя тоже расстроилась, что не смогла его найти. Но когда она уже потеряла всякую надежду, бог храма вдруг почувствовал присутствие Мэй-куна. Он бежал к ней, и когда он прыгнул, она схватила его и была так счастлива, что он вернулся. Мэй-кун попрощался со своим новым другом и ушел вместе с Они. После школы, когда Сора пришел за Мэй-куном, бог храма рассказал ему все. Сора сказал Мэй-куну, чтобы он больше никогда не уходил один, и спросил, поблагодарил ли он Они за то, что тот его вернул. Мэй-кун покачал головой. Ночью белая лиса сказала Они, что рядом с храмом есть кое-что для него. Они пошел к храму и нашел под ним письмо от Мэй-куна. Пока Мэй-кун не спал, гадая, получил ли Они письмо, Сора успокаивал его. Другие существа могли рассказать Они, кто сейчас читает это письмо. И правда, письмо висело на стене Они, и Мэй-кун благодарил его, а потом улыбнулся. В следующей сцене мы видим, как Тацуки вытирает волосы полотенцем после душа. В этот момент заходит его сестра и спрашивает, не с этой ли глупой свинкой Конни он пришел. Тацуки спрашивает, что случилось. Она говорит, что Конни снова съела ее торт.
Пока Конни беззаботно спит, она говорит Тацуки, что Сора испек его для нее. Она начинает плакать и говорит, что собиралась съесть его после школы. Цуки вытирает слезы и говорит, что попросит Сору приготовить еще, но Сора отвечает, что может простить Конни 1 или 2 раза, но это уже 9-й раз. Цуки это шокирует, а Конни продолжает спать. Позже ночью Цуки пытается объяснить Конни, что он поступил неправильно. Но Конни не хочет слушать, и это злит Цуки. Он говорит Конни, чтобы тот уходил из его дома, потому что от него одни проблемы. Конни вспоминает, как люди кидали в него камни, и он чувствовал себя одиноким. Сейчас он чувствует то же самое, но притворяется, что ему все равно, и засыпает. На следующее утро Цуки просыпается и понимает, что Конни нет дома. Он ушел. За обедом в школе они обсуждают своих духов-хранителей. Сора говорит, что Майкун всегда пишет «всегда» и «яблоки». Дачи спрашивает, не страшно ли Майкуну, что он все время пишет «всегда». Сора объясняет, что Майкун только выучил эти буквы и запомнил их как картинки или символы. В тот день Майкун объяснил, что он хотел написать, и Иса превратил это в буквы, чтобы он мог написать. Пока они обсуждают своих духов-хранителей, Цуки кажется чем-то озабоченным. Сора спрашивает, что случилось и почему он не привел Конни в храм на поминальную службу. Цуки говорит, что Конни куда-то ушел, а он всегда делает то, что хочет. Позже Цуки приходит домой, и сестра говорит ему, что приготовила рисовые пирожные для Конни, потому что вчера была с ним слишком строга. Но Конни еще не спустился. Цуки начинает волноваться и идет в его комнату, думая, что Конни решил его разыграть и спрятался. Но Конни нигде нет. Наступает ночь, а Конни все еще не вернулся домой. Тадзуки задается вопросом, действительно ли Конни ушел. Он сожалеет, что с самого начала пытался оттолкнуть Конни. На следующий день Сора спрашивает Тадзуки, все ли с ним в порядке, потому что он выглядит уставшим. Позже Тадзуки роняет тетради, а потом заказывает в автомате не тот напиток, который хотел. Тадзуки весь день выглядит потерянным, так что его одноклассник говорит ему, что он держит книгу вверх ногами. Тем временем Майкун с Исао и Баку рисуют что-то цветными карандашами. На террасе Тадзуки признается Соре, что Конни не было дома со вчерашнего дня. Сора предлагает найти его, но Тадзуки говорит, что в этом нет необходимости, Конни ушел сам. Но Сора чувствует, что Тадзуки беспокоится о Конни. Майкун пытается изобразить Конни, потому что все очень скучают по нему, но у него не получается поднять им настроение. Позже все встречаются с Тадзуки и предлагают вместе поискать Конни. После школы Тадзуки вспоминает свое прошлое. Он вспоминает, как в детстве пытался спасти дракона от человека, который хотел его убить. Но человек нашел их и напал, оставив Тадзуки в ужасе. Под влиянием этих воспоминаний Тадзуки бежит искать Конни. Тем временем Сора и остальные приходят в храм и сообщают Майкуну и остальным, что они ищут Конни. Они уверяют их, что вернут Конни. Тадзуки все еще бежит, чтобы найти Конни, и размышляет об их отношениях. Он успокаивается, когда видит, что Конни спит рядом с ним. Несмотря на раздражающее поведение Конни, Тадзуки очень о нем заботится. Внезапно появляется Сора, и они видят Конни. Они бегут за ним, но Конни слишком быстр, и Тадзуки не может его догнать. Конни убегает. Затем Тадзуки видит, как он бежит по дороге. Сора бежит за ним, но оказывается, что это не Конни. Тем временем бедный Майкун рисует Конни цветными карандашами, вытирая слезы, пока дракон его успокаивает. Казуки находит Конни застрявшим в стене и осторожно помогает ему выбраться. Сора прибегает и говорит Сузуки, что единственный ребенок, за которым они гнались, был не настоящим Конни. Аса и Дачи тоже появляются, у них на глазах слезы. Аса показывает порванные штаны Конни. Она говорит, что они нашли его штаны у реки, но Конни пропал. Сора предлагает снова обыскать местность, но Казуки останавливает его, говоря, что он уже нашел Конни. Все смотрят на Конни со слезами радости, что он в безопасности. Конни держит в руке цветок, на нем нет штанов. Сора спрашивает Асу и Дачи, почему они мокрые, и они отвечают, что прыгнули в реку, чтобы найти Конни. Казуки благодарит их за помощь. Они говорят ему, что он должен больше доверять своим друзьям. Вернувшись в храм, они с удивлением видят фотографию, сделанную Мии-куном и другими, которая символизирует, что они всегда вместе, как Мии-кун пишет в своих письмах. Казуки говорит Конни, что все беспокоились о нем, но теперь они счастливы, что он вернулся, включая его самого. По дороге домой Казуки разговаривает с Конни, объясняя, что то, что он сделал, было неправильно. Он говорит ему, что есть чужие сладости без разрешения – это плохо, и что Цукио расстроилась. Казуки также делится своим прошлым опытом, когда он пытался спасти дракона и получил травму. Этот опыт заставил его сомневаться, стоит ли заводить питомца, потому что он боялся, что однажды не сможет его спасти. Но теперь он понимает, что не может жить без Конни, поэтому хочет жить с ним счастливо и обещает всегда приходить на помощь. Конни вспоминает, как люди бросали в него камни. Он также вспоминает, как видел девочку, которая шла за руку с мамой. Он хотел такой же заботы и внимания. У Конни наворачиваются слезы. Увидев, что он плачет, Тэцуки протягивает ему руку, даря ту заботу, о которой он так мечтал.
Когда Сора возвращается домой, он находит письмо от своей тети и коробку. В письме говорится, что она уехала по работе, а коробку прислал отец Соры. Вдруг коробка начинает трястись, и это выглядит странно. Сора и Мэй пугаются. Они думают, что отец снова прислал что-то опасное. В этот момент раздается звонок в дверь, это Тэцуки и они. Сора говорит по телефону Кадзуки, что ему сейчас некогда, и просит его зайти позже. Но Тэцуки заходит на задний двор и просит Сору открыть дверь. Сора говорит, что Тэцуки всегда выгоняет его, когда отец присылает что-то. Сора впускает Тэцуки, но странная аура от коробки все еще заставляет их насторожиться. Мэй и Конни достают оружие, чтобы защититься. Сора настаивает, чтобы Тэцуки вывел детей, потому что внутри опасно. В этот момент коробка открывается сама по себе, и из нее выходит черный туман. Глаза существа светятся в тумане, и оно спрашивает, почему Сора готов напасть на него. Когда туман рассеивается, они видят, что это статуя говорящего Аннабуса. Сора спрашивает, не нападет ли на них существо, и Аннабус отвечает, что Сора был настроен враждебно. Аннубис довольно разговорчив и рассказывает, что отец Соры долго не мог выбрать подарок, потому что Сора раньше боялся таких вещей, как куклы Дарума. Отправляя Аннубиса, отец Соры хочет подарить что-то, что могло бы понравиться Соре. Это откровение показывает, как сильно отец заботится о Соре. Затем Аннубис замечает маленькую мумию и спрашивает о ней Сору. Сора знакомит его с Маем, и тот дрожит от страха перед Аннубисом. Он не соглашается, говоря, что Май не может быть мумией, ведь мумия-ящерица, с которой он сталкивался раньше, была полностью иссохшей. В следующее мгновение Сора удивляется, когда Аннубис кладет Мая себе в рот, чтобы убедиться, что он мумия. Аннубис успокаивает. «Не бойся, мои нежные укусы известны своей приятностью». Мэй-кун, который недавно сопротивлялся, теперь начинает получать удовольствие. Аннубис наконец отпускает Мая, но не уверен, что он мумия. Сора говорит, что Май необычная мумия. Аннубис говорит, я тоже необычный. У меня есть способность предсказывать будущее. Аннубис продолжает, сегодня вечером будет дождь, но они уже это видят. Затем, глядя на ингредиенты, он говорит, сегодня на ужин у нас будет карри. Они понимают, что его способность предсказывать будущее – это просто блеф. Теперь, глядя, как Май радостно играет на спине у Аннубиса, Сора говорит, что Май уже стал другом Аннубиса. В этот момент Дзуки заглядывает в коробку и говорит Соре, что там на дне лежит письмо. Сора останавливает Дзуки, чтобы тот не трогал его, опасаясь, что оно может быть опасным. Аннубис говорит, что это песок из Египта, который прислал отец Соры вместе с ним. Сора надевает перчатки и осторожно высыпает песок в контейнер, на случай, если там ядовитый скорпион. Но песок обычный. Май-кун выглядит очень счастливым, потому что это песок из Египта, его родины. Конни начинает стучать по контейнеру, чем всех смущает. Май хочет поиграть в песке. Сора берет Май-куна на руки, и когда он его опускает, немного песка попадает Соре на лицо. Сора очень рад, что его милая мамочка радуется, играя в песке. Позже Анна и Дача приходят в гости к Соре. Сора говорит, я хочу познакомить вас с новым другом. И тут они видят Пача, который тащит Анубиса на веревке, пока они играют. Внезапно Пачай останавливается, и Анубис с Май-куном врезаются в стену. Позже, когда все существа собираются вокруг Аннуса, Аса пугается, увидев, что Аннус ест ее дракона. Сора говорит, что он просто откусывает по кусочку, потому что ему нравится откусывать что-нибудь. Аннус пытается потрогать Баку, но Баку это не нравится, и он садится на диван. Теперь Баку и Иса отдыхают в стороне, а Мэй и остальные все еще играют с Аннубисом. Сора и его друзья тоже наслаждаются временем, проведенным вместе. Маленькая Мии встает на спину Аннубиса и съезжает вниз. Сора делает комплимент Асе, говоря, что ей очень идут заколки для волос. Тацуки думает, что Сора говорит все, что ему нравится, и не стесняется. Он вспоминает, что часто делает комплименты даже Тацуки. И задается вопросом, что может заставить Сору смутиться. В этот момент Сора начинает икать. Он так смущается, что пытается уйти. Дача протягивает ему воды. Тем временем Май-кун и остальные играют с мячиками, сидя рядом с ними. Тацуки говорит, что если икать 100 раз подряд, можно умереть. Это пугает всех существ, и Мии чуть не плачет. В этот момент Сора замечает Мии, у которого развязался бинт. Он бросается к Мии, случайно обрызгав Анубиса водой. Сора пытается поправить бинт Мии, но Мии запрыгивает на спину Пачи, и тот быстро уносит его. Сора пытается их поймать, но Исао и Конни преграждают ему путь. Они видят, что Пача уносит Маи, который пытается еще больше ослабить бинт. Увидев это, Дзуки вспоминает, как однажды пытался снять бинт Маи, чтобы посмотреть, что там внутри. Теперь, когда Маи сам пытается это сделать, Дзуки видит в этом прекрасную возможность узнать, что там под бинтом. Он не дает Соре подойти к Маи, схватив его сзади. Аса замечает это и спешит за Маи, чтобы остановить его, но случайно еще больше ослабляет бинт. Сора просит Дзуки отпустить его. В этот момент Дзуки ослепляет яркий свет, и Сора вырывается из его хватки.
Он громко кричит, и Мии-кун с Пачей останавливаются. Он говорит Маи, что нельзя снимать бинт, потому что может случиться что-то плохое. Он вспоминает, что в письме отца говорилось, что этого делать нельзя. Бедный Маи кивает со слезами на глазах. Он спрыгивает со спины Пачи и бежит к Соре. Аса спрашивает, почему Маи хотел снять бинт. Но вдруг все духи начинают икать, и это не прекращается. Аса понимает и спрашивает, не для того ли они это делают, чтобы остановить икоту Соры, и все духи кивают. Казуки поясняет, что умереть после сотни иканий – это просто суеверие. Наи со слезами на глазах подбегает к Соре, услышав это. Сора начинает заново перевязывать Маи. В этот момент Аса говорит, что им пора уходить, потому что уже поздно. Сора берет Маи на руки и говорит, что пора прощаться. Когда они возвращаются домой, Аса говорит, что все существа здесь духи, кроме Пачи, который здесь обычный пес. Сора говорит, что Пача не обычный пес. Он может прожить 100 лет, а сейчас ему 50. На следующий день один из одноклассников Соры показывает ему фотографию необычной собаки. Собака была ранена и найдена у подножия горы, но быстро исчезла. Кадзуки и Сора понимают, что это скорее всего дух, но молчат. Позже они все встречаются на террасе и решают пойти поискать это существо, вдруг оно ранено. Ночью Сора игриво щекочет очаровательного Майкуна, который спит рядом с ним. В этот момент появляется Анубис и говорит Соре, что хочет посмотреть зарубежный сериал. Сора включает ему телевизор и какое-то время сидит с ним. На следующий день Май не хочет уходить от Соры и идти в храм с остальными. Ночью он проснулся от кошмара и не нашел Сору рядом с собой. С тех пор он боится. Май хочет быть с Сорой, поэтому бог храма прикрепляет к спине Мэй бирку. Старик-хранитель говорит, что это на случай, если Мэй потеряется и бирка поможет. После школы они идут на гору, чтобы найти раненое существо. Когда они подходят к лестнице, они видят развилку. Они решают разделиться на две группы. Тацуки и Аса идут по одной тропинке, а Дазай сопровождает Сору по другой. Сора и Дазай начинают поиски вместе с Мии-куном. С другой стороны, Сак позвала духа-хранителя Угами. Казуки сказал ей, что пора возвращаться, потому что они ничего не нашли. Затем они встретились с Сорой и Дачем, потому что никто из них не нашел духа-хранителя. Внезапно Сора почувствовал что-то необычное. Казуки указывает на это. Смотрите, два пути слились в один. В этот момент они слышат музыку и все удивляются, потому что это похоже на звуки фестиваля. Это вызывает у Соры воспоминания. Он вспоминает, как Тедзуки отказался пойти с ним на фестиваль духов, сказав, что лучше поиграть с людьми, а не с духами. Это удивило Сору, и теперь он понимает, почему они никогда не ходили на фестиваль. Он понимает, что сейчас снова время фестиваля. Сора говорит всем, что приходить на фестиваль духов без приглашения запрещено. Внезапно появляются стражи, которые проверяют приглашение и просят их показать приглашение. Сора подходит к стражам и объясняет, что они заблудились и оказались здесь. Страж понимает, что у них нет приглашения, и превращается в монстра, говоря, что теперь они должны понести наказание. Все пугаются этого устрашающего существа, и Майкун прячется в кармане Соры. Сора говорит: «Накажите меня, но оставьте моих друзей в покое», но Тедзуки злится, не понимая, что Сора имеет в виду. Существо находит Сору забавным, но отказывается принять его предложение и хватает его. В это время остальных тоже хватают стражи. Но как только их собираются наказать, Май выпрыгивает из кармана Соры с приглашением и с громким лаем приземляется на голову существа. Существо приходит в себя и говорит мне: «Если бы ты показал приглашение раньше, тебе бы не пришлось проходить через все это». Внезапно Казуки подбежал к Соре, ударил его и сказал: «Ты всегда делаешь, что хочешь, а потом убегаешь». Сора погнался за Тазуки и спросил, почему тот так отреагировал, не сделал ли он что-то, что могло его расстроить. В этот момент появляется дух по имени Ямада и узнает Сору. Ямада крепко обнял Сору, и Майкун попытался вмешаться, потому что Соре было неловко. Потом Сора вспомнил, что приглашения, которые они дали охранникам, были теми самыми, которые Ямада дал ему некоторое время назад. Он спросил Ямаду, видел ли он раненого духа в Угами. Ямада ответил, что знает, где находится Угами, и проводит их туда. Он рассказал, что Угами больше не ранен, и что есть два Угами, которые всегда держатся вместе. Некоторое время назад один из них был ранен, и его увидели люди, но другой вовремя пришел на помощь. Когда они увидели Угами, красный Угами укусил синего и отбросил его, а сам убежал в одном направлении, в то время как синий Угами убежал в другом направлении. Увидев это, Сора и Казуки вспомнили их ссору и решили разобраться с ситуацией. Синий Угами плачет и садится рядом с Сорой, и маленький Май пытается его утешить, поглаживая по голове. Сора спрашивает, почему он плачет, и Угами кивает. Сора говорит, что он тоже обидел своего друга,
но теперь он понял, что все исправит. С другой стороны, Тадзуки гонится за другим Угами. Он видит, как Угами в гневе и от боли пинает дерево. Тадзуки останавливает его, говоря, что если он будет себя калечить, то ничего не решит. Он рассказывает, что иногда чувствует то же самое, когда ему больно, и у Инугами на глазах выступают слезы. В этот момент появляется его друг и перепрыгивает через него, и оба Инугами радуются. Сора и Кадзуки тоже улыбаются. Тут мужчина протягивает приглашение, и когда он заходит, охранники замечают на нем кровь и понимают, что он коллекционер. Тем временем Сора спрашивает Кадзуки, почему он тогда отказался от участия в фестивале и просил Сору не связываться с этими существами. Кадзуки наконец признается, что однажды пытался спасти дракона от коллекционера, рискуя собственной жизнью. Он боялся, что если Сора окажется в такой же опасности, то не сможет вынести боль потери друга. Услышав это, у Соры наворачиваются слезы. Внезапно раздаются звуки барабанов, и все существа направляются туда, где начинается фестиваль. Кадзуки просит Сору держаться за его футболку, чтобы не потеряться в толпе. Он уверяет Сору, что никогда не оставит его одного. Позже они все смотрят на водопад, и Ямада говорит, что вода очищает и тело, и душу. Инугами прыгают в воду, чтобы искупаться вместе с другом. Сора ставит Маэкуна у водопада. Пока они все смотрят, как Инугами взбираются на водопад, кто-то уводит Маэкуна оттуда. Приходят два охранника и спрашивают, не видели ли они поблизости подозрительных людей. В этот момент Сора понимает, что Маэкун пропал. Сора зовет Маэкуна и бежит искать его. Ямада спрашивает, куда он идет. Он отвечает, что Маи пропал, я не могу его найти. Охранник подходит и говорит им, что человек, который проник в храм без приглашения, мог забрать Май. Сора, потрясенный этим, думает, что навсегда потеряет Мии. Ямада говорит, что не стоит волноваться, охранники найдут его и вернут Мии. Дачи напоминает им о метке, которую бог храма прикрепил к Мии, чтобы его можно было найти. Сора, осознав это, начинает громко звать Мии. Коллекционер держит Мии при себе. Мии напуган, он говорит, что за него дадут много денег, и пытается развязать бинты, чтобы заглянуть внутрь. Метка отсоединяется от его тела вместе с нитью, которая их соединяет. Затем Тадзуки говорит всем посмотреть наверх, но никто ничего не видит рядом с водопадом. Метка Мии парит в воздухе, Тадзуки видит ее благодаря своему хорошему зрению. Сора спрашивает Ямаду, как туда добраться, но тот говорит, что путь слишком долгий. Сора решает вскарабкаться по камням у водопада, чтобы быстрее добраться туда. В этот момент Сику зовет Сору и предлагает подбросить его как можно выше. Сора подбегает к ней, и она подбрасывает его на полпути к скалам. Он начинает карабкаться, торопясь поскорее добраться до Мии. Но пытаясь поставить ногу на другой камень, он поскальзывается и начинает падать с высоты. Все потрясены, увидев это. Но вовремя появляются Инугами и спасают Сору от падения. Они начинают подниматься вместе, чтобы помочь Соре добраться до вершины. Когда они добираются до него, Сора благодарит Инугами. Теперь они видят метку Майкуна. Флектор разрывает нить, чтобы отсоединить Май от метки. Когда он ломается, бедная мама пытается убежать, но коллекционер ловит ее. В этот момент появляется Сора и говорит, чтобы он вернул Мэй. Она рычит от боли, но коллекционер затыкает ей рот. Сора прыгает на коллекционера и пытается забрать Мэй. Но тот отталкивает Сору, говоря, что это существо принесет ему много денег. Сора говорит, что Мэй – это моя семья, а не какой-то предмет для продажи. Внезапно раздается голос бога духа, который говорит: «Глупый человек, ты будешь наказан за свои грехи». Из-под земли появляются корни и хватают коллекционера. Появляется черное облако, сверкает молния, и Мэй вылетает из него и приземляется на руки Соры. Коллекционер в шоке, он лежит на земле без сознания. Сора обнимает Мэй и радуется, что он вернулся. Охранники схватили коллекционера, и он просит отпустить его. Несколько духов подходят с подарками. Ямада говорит Соре, что подарки для него, он герой, который поймал вора. Майкану тоже дарят подарок, который ему очень нравится. Потом Сора отдает один подарок богу-хранителю, когда возвращается. Она краснеет, когда Сора благодарит ее за значок Мэй. В этот момент Асан замечает, что Конни пинает Цуки, который хочет еще поиграть. Сора предлагает им пойти к нему домой. Тед приглашает всех внутрь. Дачи смотрит на нее и говорит, что она похожа на модель, фанаткой которой он является. Сора подтверждает, что она и есть та модель, и он взволнованно берет ее за руку, говоря, что он ее большой поклонник. Анубис спрашивает про подарочную коробку. Сора говорит, что это подарок с фестиваля. Другие существа уводят его, когда он начинает жаловаться, что его не взяли на фестиваль. Вскоре он понимает, что остальные тоже расстроены, потому что их не взяли, и все они злятся. Конни пытается пнуть Тадзуки, но у нее не получается. Дачи говорит Баку, что это вышло случайно, но он замахивается, чтобы ударить его. Аса подходит ближе и обнимает его, но тот не отвечает. Теперь Сора смотрит на коробку и рассказывает народную сказку о том, что в больших коробках могут быть опасные вещи. Все настороженно смотрят на коробку, и Сора нерешительно открывает ее. В следующее мгновение мы видим, что в коробке был устроен фестиваль. Все одеты в кимоно. Тедзуки говорит, что никто бы не догадался, что в коробке все это есть. Он спрашивает Ки, где она взяла все эти костюмы, и она отвечает, что они у нее с работы. Все существа появляются в своих костюмах.
Кит и Аса выглядят очень мило. Они начинают играть в игру. Дачи привязывает веревку к Баку, и тот бежит с огромной скоростью, таща за собой ткань. Но ткань улетает из рук Дачи, потому что это была волшебная ткань. Затем Тазуки готовится к игре в дартс, но мишени начинают двигаться. Он собирается бросить дротик, но Конни мешает ему и начинает играть первой. Но она промахивается и сердито бьет Кадзуки. Наю тоже хочется поиграть, но вместо мишени он попадает в банду. Теперь Кадзуки стреляет по мишеням и не промахивается ни разу, выигрывая странные маски. Все смеются, когда видят, что Конни надела одну из масок, которая выглядит странно, но забавно. Затем Исао пытается поймать шарик на удочку. Он пытается дотянуться до оранжевого шарика, и Иса помогает ему. В итоге они вместе срывают все шарики, привязанные к оранжевому. Она говорит «молодец, Иса», и все существа начинают с ними играть. Анубис просит Сору дать ему шарик в рот. Но когда он пытается откусить кусочек, шарик лопается у него во рту. Сора начинает смеяться, а Тецуки накидывает ему на голову полотенце. Они оба садятся в углу и наблюдают, как остальные веселятся. Мэй подходит к Соре, и ему становится хорошо от этого момента. Он говорит всем: «Я хочу всегда быть с вами, вот так. Давайте вместе поедем отдыхать на летних каникулах». Дачей взволнованно говорит: «Как насчет пляжа?» Но Анубис хочет отправиться в поход в горы. Все духи тоже хотят поехать. Тацуки смотрит на Сору и говорит: «Мы всегда будем вместе». На следующее утро Мэй-кун просыпается, когда Сора зовет его завтракать. Они оба молятся перед едой. Маленький мумия начинает есть, но проливает на себя воду.